пузатая Аська. Может, так, ежик шипит. Так, черненький только где-то. Так, раз. Ись, грязки. Все, ежик побежал, хватанул, побежал. Так, все. Хрум-хрум, хрум-хрум. Все, убежал, убежал. Как вам эти звуки? Хлюм, клюм, клюм. Господи, я хоть их морды порассматривала, когда они вместе. Так. Уже. Ася. А, вот запятошка. Запятошка, смешняшка. Где черненький? Черненький только где-то бегает, но я его днем видела. Да? Ася Пузяся. Ася Пузяся. Боже, когда она рожать будет, я не знаю. Ой, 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 такая смешная морда. Смешная морда. Ой, боже, боже, боже. 6 этих, еще все беременная. Кошмар. Кошмар. Я думала, что одного забрали, там висит, повесили кулек с какими-то 5 гривнами. Я думала, що взяв хто-то котенка і отдал деньги. А може то якісь ведьми нам тут подкинули денежки. Розе, ляпай в калита, рапай в корыто. Все на месте. Я думала, что не все. Вот сегодня проголодались. Вот, запятошка, симпатёшка. Если какая смешная морда. Смешная морда. Смешная морда. Ежик бежит подворовывать, бач? А? Малой. Тихо. Ежик, говорит. Ежик. Пришел подворовывать. Да? Я корзиной отгораживаю Аську, чтобы Сарочка ее не убила. Чтобы она могла покушать спокойно. Так. Все. Стадо. А трое еще во дворе в другом. Отогнала пятнашку. А теперь обещают нам дожди и холод. Я не знаю. Эти хоть в этом подвале будут прятаться. Так, Сара кушает. Тихо, не кричи. Все же есть кушалки. Бачиш. Все, бачиш, куча їди ще. Давай. Ты хочешь шейки? О, Чорик пришел. Все 6. Все 6. Там один бегает. Ой, боже, не могу. Ой, красотульки. Аська, це не твоя дитина? А? Нет, скажи, я еще не рожала такого черненького. Кто был папой этого Чорика? А? Сара, расскажи нам, кто был папой? Так, Ася, кушай. Так, куда она делает, блин? Господи. На, Сара. Чорик.
расплодились. Ася кушает. Аська. Здравствуйте. Ой, я не могу. Ежик суне. Ежик суне. Так, ежик на. Ой, боже, бежай, бежай, бежай. Так, ежик трошки під'їли. Прийшов тюрик. Прийшов тюрненький. Бач, в одно корыто залез лапами, в другое там уже пусто. Все, залез в одно корыто лапами. О, о, соня, соня, язык соня. Как их только надо смотреть. Скачиваться. Иди, иди, о, да, бачиш? Куди він там їх відносить? Ховає собі чи що, не пойму. Чи десь пряче. Ася. Какая она красивая беременная Ася. Господи, тут прячется у меня под ногами. Да, моя девочка золотая. Видишь? Моя китя золотая. Вот такая девочка. Пусечка. Сисюнечки. Господи, когда ж ты уже рожать будешь, а, Мася? Тихо, красивый. Чурик. Чурик такой красивый, чурик. Да? Сисюнечка. Ой, Сюнечка. Ой, Сюня. Ой, Сюнечка. Да? Ой, Зюнечка. Ася. Багира. Какая она Багира? Багира это совсем не то имя, которое, на еще похрумай. Не, наелась уже, все наелась. Так, о, ежик бежит за новой дозой. Ежик, опс, опс. Манюня, Манюнька, иди маленький, иди сюда. Иди, я тебя хочу посмотреть. Ой, боже, ой, чуть-чуть не взяла. Глянуть, кто это. Фонарики. Все, ежик уже десь драпанул, да? Так, что у нас там? Да, ясенько, я посмотрю, что там тут сука в том подвале. Ой, господи, не видно ничего.